Луковый сироп – это эффективное средство, способное быстро облегчить кашель. Вам понадобится репчатый лук. Измельчите лук и поместите в банку. Затем добавьте к луку 2 столовые ложки обычного сахара. Плотно закройте банку крышкой и поставьте ее в холодильник на всю ночь. Этот простой рецепт не раз выручал меня и мою семью, помогая справиться как с аллергическим кашлем, так и с обычным простудным кашлем. Я лечил этим сиропом даже детей. Готовый сироп, который образуется в банке за ночь, рекомендуется принимать 3-4 раза в день по 1 чайной ложке. Сироп обладает приятным вкусом и хорошо переносится детьми. Это безопасное и эффективное средство для облегчения кашля у всей семьи, а также поделюсь полезной информацией о возрастных ухудшениях зрения и как их остановить, ссылка в шапке профиля.